название, какой ты шлешь мне знак. Вдруг сбороздив мгновенной молнией знания глухой декабрьский мрак. Все призрак здесь, и праздность, и забота, и горькие года. Чтоб ни было, ты помни, вспомни что-то, душа когда. Чтоб ни было, всю ложь, всю мудрость века, душа забудь, оставь. Снам бытия ты предпочла от века несбыточную явь. Чтобы сквозь сны бытийственных метаний, сбивающих с пути, сознанием несказанных очертаний, как с факелом пройти.